Всім привіт! Вийшли з сестрою прогулятися. Піднялися трошки ну не на сам підйомник, де на горі, але десь на середині гори. прогулялись з собаками. от, І зараз вам покажу, які тут види, які тут масштаби. Ой, ляля на назад мене. Гуляли з собаками. Буковель. Підйомник. Я кажу сестрі, я можу така, що й піти наверх пішком. Воно є стежка, люди ходять пішком туди наверх, тим паче, що нам недалеко від нашого будинку підніматись на, на гору. От. Тільки що так, хлопці, так швидко пролетіли, а цей Еле-еле. Так. Катаются на трассе люди. А вот еще летать. Так, про що я там розповідала? Про Буковель. Буковель. Назва курорту походить від назви гори Буковель. Популярний всесезонний курорт в серці Карпат. Буковель знаходиться в селищі Паляниця біля підніжжя Гори. Букови. Вийшли на денну прогулянку. Зараз будемо йти на підйомник та підійматися в гори і піти ігер місце. Ні, я таке не п'ю. Вона на травах, Альон. Я, так, я, знаю, вот, я знаю, да, что такой гермейстер, я его даже колись нюхала. Вот. Я не знаю, как он правильно называется. Вот, но я знаю, что. А, это... я, я не помню, у кого я кого я была, что я что это самое, что хлопцы были. Но я понюхала, фу, не. Не мои, вон. Она травами отдает, а я травяной ничего <сíntosnico> не... <сíntosnico> я вчера себе купила уже. Или носки, или... А там що, если ты пьешь, собираются фишки, ты можешь что-то представители стоят, зимой так было, представителі. Ага. и тебе за каждый... Мы на подъемнику. Поднимаемся высоко. Ира сейчас потеряет сознание от страха. Потому что я очень сильно боюсь высоты. Он У нее просто мандраж mm -hmm. по телу. Ира, не выпадешь, не переживай. наша маман поехала впереди. Ира, поднимешь, не останешься. Сейчас мы будем проезжать наш стол. Пойдешь. Тут надо еще внутри выпасть. Ну, мне кажется, что мы поднимались в этом. Не? На 7 дерево там не было. Там... А, что вам смешного? мне не очень, знаете. Все, застряли. Ты что? А представляешь свет такой чаш? Все люди, ваш по ступенькам поднимается, поднимается и поднимается. Ой, Ира. Сейчас тебя довезу с ветерком. Вот наш домик. Вот он. Даже вон машину мою видно. Не засекала, сколько мы поднимаемся. Сейчас две минуты, мы уже три поднимаемся. А ну посмотри, сколько времени. Ира. Так, я Ничего не оборвется. Зимой в обледенение ездит это все дело <таспорщик> ира рассказывает что она рискованная что я была дорискованна высоты я даже не дар я даже дала дерга руку отпустить. О, еще один страх переборола угу. на пушке. Ага. Что ты будешь? Можешь... А Что, ты а Что это негативные мысли? падем Что это мы прекрасно едем? падать. <сёж> уже на подъеме. Вот и родальбанчик. Мне кажется, что сейчас трасса перегружена, потому что я утром проснулась. Я проснулась сегодня пол восьмого. Монтировала видео уже. Это. Это, это э, и скожи. то. то Людей люд, вообще там единицы ездили с утра. И работаю с 8 часов утра. Потому что я по 8 проснулась, а трасса раз я все убивала. Да, да вообще не страшно. А чего это не кричать? Адреналина много у людей. Я как сказала Инна, что... После Родельбана. Родильма... Ира, повернись назад, посмотри. хорошо хоть ты так не кричишь на подъемнике вот смотри по этой дорожке поднимается Ира, доставай телефон и приближай. Я боюсь. А а, такие отъемы, М -м, Конечно, но это... Зимой только они работают. Посмотри по три места, которые

Не, я каталась зимой, так прикольно все. Мне очень понравилось Только я уже не помню, какая это Не-не-не, это лыжная трасса Ты тут проезжаешь Но это синяя, сто процентов Это 1Е или 1С Я уже не помню А, вон синие таблички Но мне не видно отсюда На дерев'ях сині таблички, поняла? Прибите, там написано. Там написано. Найдовший тролей України. Так, ну що ж, піднялись ми на підйомнику. Ну я вам так скажу, що страшновато, але е, кажуть, що наниз страшніше їхати, ніж нагору. Ні? Подивіться, на які краєвиди. Озеро модель. Колесо. Гори. Які, <плес> які фото? Кроєвий. на с навіть там смілист. Далі будуються ще. Нам сполватися. Звісно, дуже чудові. І масштаби вам відзняти. А своїм дівчатам так лісом пахне. Піднялися на підйомнику ж, а тут сосни. Боже, свіже повітря. Ну тут такой вітерочок, я вам скажу, на, на горі. Ой, не то, що вітерочок, а ветер. Як тут пахне, пахне оцими деревами ялинковими. А, знаєш, ще з чим пахне Люна? Воно, м'ятою. Це не м'ята. Меліса. Пива, Це Меліса. Куди ти знаєш? Зараз я вам покажу? Ні, я хочу види познімати, краєвиди. 60 секунд. Минутка. И рассмотрит красоту Буковеля. А? Жарят очень хорошо. Я каже, я також хочу. Я кажу, ну, я в высоты боюсь, я не рискую. <свят> я и так рискнула подняться сюда. У каждого свои страхи, знаете. Свои фобии, так скажем. О, все, полетели, девчата. Це щось все Ой, Ой, оса, оса прилетіла до мене, сіла мені прямо на палець. Ой. Саме головне, щоб не вкусила. Я попробую. Давай. Я думаю, у вас есть. Аватер. и эклирчик. На, да, лук. Вот. Я просто отломаю, мне Мам. интересно. масло, да? Какого, типа? Ну, я масло люблю, а это, а вот, знаешь, делать, типа, белковое такое, мне не нравится. Все. Кава, кава тайм, или, как кажется, кава тайм. Хлым, Ира в расстроенных чувствах, у меня сегодня стресс за стрессом. Тоже лук теперь кофе на себя разлила. Чего расстраиваться, постираешь штаны, и все будет хоккей. Что расстраиваться? Смотри, ты это? с таким видом красивым сидишь, смотришь. И ляпота. Ира, что такое? <соркут> Ира, ты сейчас стекло выдавишь. Нет, <соркут> чего я стекло. Ну ты что, это парло стекло. Сидите, а я на стол. Давай. озабочена своим пятном вот посмотрите на это пятно господи его и не видно а что там три капли ничего страшного алексей алексеевна алексей -назад. Смотри, как качеля нагнулась. Отвес. Меньше надо пирожочки кушать. С чебуречками. Вот наш главный пирожочек едет. Пирожочек сидит. Не, она булочка. Сефирка. Сефирка. Бизешечка.